Всем привет! В этом видео я хочу поделиться своим списком для чтения, то есть не то, что я прочитала, то, что я собираюсь прочитать. Возможно, что-то из этого вас заинтересует, то есть я расскажу, почему я это решила прочитать, что я ожидаю, и, возможно, впоследствии какие-то книги я озвучу на канале, расскажу, о чем, собственно говоря, они, если там будет какая-то польза, потому что и такое тоже бывает. Такие большие надежды возлагаешь на книгу, она получается, такое в итоге не очень интересное. Так вот, я решила рассказать. Часть книг у меня в живом виде, вот обычные книги, часть в электронке. И первая книга — это «Мозг всемогущий». У меня вот в таком он варианте. И на самом деле я очень давно хотела прочитать эту книгу. Это очень глупо получилось, потому что вы знаете, кто меня уже давно смотрит, я обожаю вот такого формата книги. Маленькие в мягком переплете. Это прям моя любовь бесконечная. Я их скупаю в больших количествах, больше, чем нужно было бы. В общем, есть очень много серий хороших книг, упакованные вот в такой формат. То есть вы можете прочитать бестселлер, который в хорошем формате, в таком типа твердом переплете стоит каких-то сумасшедших денег, но при этом в таком формате вы заплатите не так много. Так вот, я ее купила в какой-то общей такой массе, просто вообще забыла о том, что я купила эту книгу. Потом, он же у меня был в списке, точнее в списке эта книга, я начала искать, а ее вживую уже нету, там все распродано, в таком красивом варианте, у нее, по-моему, такая темненькая обложка, потому что я очень хотела прочитать эту книгу. И когда перебирала в очередной раз свою полку, обнаружила, что эта книга у меня есть вживую. Это было очень глупо. Так вот, эта книга о том, как устроен наш мозг. Это тоже написано, насколько я помню, таким... что-то среднее, в общем. Такой науч-поп, но больше науч, чем поп. В смысле того, что там очень много классных, интересных фактов. То есть, если вы ничего не знаете о мозге, вам будет интересно. Там много информации, она вся подобрана очень грамотно, очень просто и так далее. Я же читаю такого типа книги для того, чтобы выцепить что-то интересное, потому что, в принципе, то, как устроен мозг, я уже знаю, и, в принципе, то, что в учебниках написано, оно все примерно одно и то же. А вот в таких книгах попадаются какие-то уникальные штучки, уникальные фишки, открытия, какие-то новые исследования. В общем, вот какие-то маленькие такие классные вещи, они как раз-таки в таких книгах есть, потому что они пишутся в таком более свободном стиле, зачастую это какие-то еще журналисты, исследователи, в общем, много всяких людей над этим всем работает. В общем, какие-то классные штуки есть, и в итоге вот я хочу прочитать наконец-то эту книгу. Мне кажется, я даже начала, видите, тут есть заломчик, но она немножко пока у меня в ожидающем режиме, но книга классная, интересная, она достаточно уже долго держится в топе продаж за рубежом, где она была и выпущена, и у нас тоже она вся раскуплена, но, по-моему, вот в этом варианте она еще есть. Следующая книга «От знаний к навыкам» Лемов Вулвейцин. У меня, в электронном виде эта книга. В принципе, я очень давно, кстати, ее тоже хочу прочитать. Она в электронке у меня валяется очень-очень долго. В принципе, практически все книги из этого списка — это то, что я давным-давно хотела прочитать, но постоянно какие-то новые классные книги у меня появлялись, они перебивали все это дело. Но за счет того, что я сейчас озвучу, я надеюсь, у меня проснется совесть, и я начну их более активно читать, не так медленно, как я это сейчас делаю. Так вот, «От знаний к навыкам» я все-таки рассчитываю на то, что эта книга даст определенные стратегии, которые помогут нам реализовать наши знания, переносить их в жизнь, воплощать их в своей деятельности, в своем обучении. И здесь как раз-таки проблема всегда в том, что те, кто учится, что очень-очень много информации, но я всегда говорю о том, что просто изучить что-либо — это одно, а применить это на практике — это совершенно другое. То есть перенести это в свой опыт — это то, что вы должны сделать, но всегда очень проблематично, особенно с очень теоретическими знаниями, потому что с навыками все просто. Ты что-то учишь, и ты потом повторяешь движениями, это уже и есть практика. А с навыками, точнее, осознаниями такими, совсем такими пространственными какими-то, что с ними делать, как их применять, я надеюсь в этой книге найти стратегии, какие-то вещи, советы, как это все сделать. Я немножечко начала ее пролистывать, просматривать. В принципе, это предполагается. То есть, как нам все-таки сделать так, чтобы все накопленные нами знания пошли на пользу. Они просто были каким-то необъятным грузом, который лежит, давит на нас и говорит о том, что зачем ты так много учился, надо как-то это все применять. Еще одна книга, кстати, в электронке, это «Думай как математик» Барбары Окли.
Оакли. В общем, Окли. Она так сама себя называет. Я смотрела и курс на Корсере, он один из самых популярных. Это то, как мы учимся. Она там со своим ну, не сотрудником, в общем, тоже с ученым рассказывает вообще, как мы учимся, и там все построено на методе чанков, то есть на таких умственных кусочках, можно так сказать. Ну, сложно перевести на русский, потому что чанк — это очень такое сложное для перевода слово, в общем, неважно. Она очень классная в плане изучения, то, как мы учимся, она очень много проделала большую работу в этом деле, я очень много ее исследований изучала, мне было очень интересно, и вот она еще в начале своей карьеры написала эту, ну, как в начале, лет 20 назад, наверное, первое издание этой книги было, потом она его переиздавала, немножко переделывала. В итоге, вот мне очень интересно ее почитать. Она, конечно, думает как математик, кажется, что это чистая математика, нет, там не чистой математики, там, в принципе, о том, как мы учимся, вот этот метод Чанков, как его делать, почему нельзя перегружать память, почему нужно там делать перерывы, как делать наши знания системными и так далее. Очень много чего там, короче, интересного. Опять-таки, если вам интересно о том, как мы учимся, как улучшить этот процесс, прочитайте эту книгу, там, скорее всего, много чего интересного. Мне, в принципе, интересно прочитать книгу всю, потому что я очень много исследований читала ее, и я надеюсь, что это все как-то так сгенерируется там в один текст, чтобы я смогла это все прочитать. И посмотреть ее курс, кстати. Я оставлю обязательно ссылку на него на Корсере. Он коротенький, очень простой, но очень понятный, со смешными картинками, слайдами. Это все очень наивно, но очень визуально хорошо и, главное, запоминается. То есть я до сих пор помню все эти странные картинки. Значит, свою основную функцию они выполнили. Так, следующая книга «То, как мы работаем, не работает» Тони Шварца. Эта книга, как видите, уже практически прочитана, но мы мучаем друг друга, если честно. Я уже достаточно давно читаю эту книгу, хотя она не супер большая, не супер информативная, ну что-то как-то она мне тяжело идет. Ну, отчасти, скорее всего, из-за того, что там лично для меня не так много новой, прям потрясающей информации. Там есть определенные штуки, которые вот я помечаю как раз стикерами, то, что я хочу дальше подумать, как-то влить в свои знания и так далее. Но в целом это хорошая книга как раз-таки по поводу того, как мы работаем, то есть там, что не нужно... Ну, основная мысль, что чем больше вы работаете, не означает, что лучше вы работаете. То есть нужно есть, спать, отдыхать, делать перерывы и так далее. То, что я, в принципе, тоже рассказываю на своем канале, что не нужно просто шпарить, там, учиться или работать бесконечно. Нужно все-таки быть в ладу с самим собой и подходить с умом к этому всему процессу. Вот, я думаю, что я все-таки дочитаю, сделаю какое-то такое общее резюме, потому что книжка в целом хорошая, просто она мне не тяжело идет, не зашла. Ну, вот как-то не сошлись мы на энергетическом уровне с этой книгой, но в целом книга очень хорошая и читается достаточно просто, потому что там много примеров. Единственное, что тут все об офисной работе. Вот все сводится к офисной работе, как будто кроме нее ничего не существует. Вот это меня немножко подбешивает, потому что так много сейчас разной работы, не только офисной, и где можно применять все те же самые принципы. Очень интересная, кстати, книга следующая. Это «Правила мозга» Джона Медины. Она у меня в электронном виде. Ее было сложновато раздобыть почему-то. В общем, это очень интересная... Ну, в принципе, Джон Медина, он такой исследователь. Я тоже встречала его и в исследованиях. Он вроде бы как пишут, что именно эта книга, она прям очень хорошо, четко много вещей проясняет о том, как мы работаем, почему мы так делаем, почему мы не делаем, почему мы делаем ошибки, как мы выбираем людей, почему мы общаемся и так далее. То есть очень много того, как работает наш мозг не с точки зрения именно физиологии, ну, в смысле того, что как вот в правилах мозга там больше о строении, а вот здесь именно больше о реализации, о нашем поведении и так далее. И это то, что помогает нам как бы, ну, прочитав, лучше функционировать, лучше себя понимать, потому что очень часто, да, когда ты понимаешь, почему это все происходит, почему ты так реагируешь, почему у тебя там началась истерика, почему по какой-то причине случилось, когда ты начинаешь это все понимать, разбирать, это меньше на тебя действует, ты лучше соображаешь, ты можешь принять лучшие решения, потому что очень часто, особенно в моменты стресса, не зная о том, что вот почему это все происходит, мы принимаем какие-то не очень верные решения. В общем, очень много позитивных отзывов слышала об этой книге, очень хочу прочитать. Она у меня
в списке. Ну, близко к тому, чтобы вот прямо сейчас ее начать читать. И, в принципе, вам, я думаю, тоже можно посоветовать. Сильно негативных отзывов о ней я не слышала. Еще 2 электронки, кстати, выдающиеся результаты Колвин. Я их чуть-чуть начала читать. В принципе, это книга о том, как тоже подходить с умом к обучению, к изучению навыков и так далее. Я очень люблю эту концепцию. То есть, когда вы не говорите о том, что просто работай, просто больше учись. Нет, это не работает. Нужно подходить очень тонко, очень с умом, вот как бы обдумывая, почему делать, как делать. То есть просто работать больше или просто учиться больше – это бессмысленный совет. Нужно рассказывать, как к этому всему прийти и так далее. То есть, да, конечно, те люди, которые как раз-таки показывают более выдающиеся результаты, они практикуются больше, учатся больше, но качество этого времяпрепровождения, оно совершенно другое. Вот как раз-таки там стратегия о том, как по-другому все это делать, как улучшить каждый там 10, 20, 30 минут вашей практики, вашего обучения, чтобы выжить максимум. Вот. Я люблю как бы такие книги. Ничего тоже супер-супер-супер нового они не рассказывают, но они по-разному упаковывают наши знания, которые можно и так применить, и это как бы хорошее. Как только как бы дают очень практичные такие советы, которые, конечно, не универсальные, но все-таки более-менее практичные, это всегда очень круто. И как раз-таки вот ее я следующую уже начала читать, пока там в поездке была, с большим удовольствием. Честно, она написана достаточно интересно, достаточно просто, но информативно. Так, еще в работу с головой Кэл Ньюпорт. Мне кажется, эту книгу я как раз-таки себе в список добавила, когда я комментировала видео о том, как я учился 12 часов, и зачем, типа, этот товарищ какой-то англоязычный делал видео, и он называл эту книгу, я ее тогда занесла, потому что она не то чтобы о работе в потоке, это и поток, и концентрация внимания, и память, и там, продуктивность, то есть это такой большой набор навыков, который помогает нам, опять-таки, не делать бесконечно свою работу, а делать качественно, очень сконцентрированно, очень хорошо, за короткое время, типа вот как погрузиться настолько, чтобы сесть, сделать качественно, хорошо за отведенное время, а не просто как бы растягивать весь этот процесс. Скорее всего, там будет многозадачности, о том, что не надо это все делать и так далее. Ну, в общем, интересная книга, но она тоже достаточно такая, насколько я помню, она по чему там, по каким-то компьютерным наукам, по IT или еще что-то дополнительно, типа, я так понимаю, на этом иллюстрируется. Ну, я думаю, что вполне себе применимо, и обязательно о ней расскажу, когда прочитаю. Следующая на очереди – это «Пластичность мозга» Норма Дойджа. Эту книгу я уже давным-давно советовала, говорила о том, как она прекрасно, замечательная. Она у меня здесь для перечитывания. Я иногда перечитываю какие-то вещи, пересматриваю книги, которые я прочитала, потому что каждый раз оно как бы открывается по-своему. Сколько бы внимательно я не читала книгу, при повторном ее прочтении открываются какие-то вообще невероятные горизонты, какие-то вещи, которые я упустила или посчитала ненужными, неинтересными. В итоге я опять-таки перекладывала книги, заглянула в эту книгу, полистала, поняла, что я кучу вещей уже не помню, не знаю, там такие удивительные вещи. Я очень люблю эту книгу, потому что она рассказывает, ну, вот о пластичности мозга, но это настолько до меня до сих пор не может дойти, вот то, что это реальность, то, что описывается здесь, насколько восстанавливаются люди, насколько мы можем управлять этими процессами, насколько это может повлиять, в принципе, на нашу медицину, на нашу жизнь и так далее. Потому что раньше считалось, что, ну, самое страшное повреждение – это повреждение мозга, потому что как бы от него идут все процессы, то есть ваше тело может функционировать прекрасно, но если нарушена связь с мозгом, все, вы как бы инвалид, к сожалению. Здесь же как раз-таки рассказывается о том, как этого избежать, как можно сделать, там какие-то приборчики, электродики к вам подключают, немножко перенаправляют. В итоге, на самом деле, я читаю эту книгу как магию и фэнтези немножко. То есть для меня это что-то такое классное, уникальное, и меня это до сих пор поражает. Я не могу с этим смириться и понять, что это в реальной жизни, так что я с удовольствием хочу ее перечитать.
она меня вдохновляет на дальнейшее изучение того, как мы работаем, как работает наш мозг, и насколько это удивительный, невероятный и повторимый орган. Далее у меня идет 2 Гладуэлла. Это «Сила мгновенных решений» и «Переломный момент». Мне кажется, я их тоже показывала, но они по-прежнему пылятся на полке, хотя я очень сильно хочу их прочитать. Я все, на самом деле, очень сильно хочу прочитать, но как-то вот они пока у меня здесь. И, как вы знаете, опять вот, они уже даже запылились, кошмар какой, как стыдно. Мягкие обложки, и, в принципе, я к Гладуэллу отношусь очень спорно. Я его люблю и ненавижу одновременно, потому что та книга, я забыла, в общем, я здесь повешу ее. В общем, она произвела на меня настолько угнетающее состояние, то есть там вот все идет к тому, что как бы вы ни старались, ничего не получится. Если у вас в детстве не было богатых родителей, каких-то супер возможностей, вы даже и не рыпаетесь, потому что потом вы не нагоните тех, у кого все это было. Мне очень не хочется с ним соглашаться, но очень часто это так и есть. В общем, он такой очень противоречивый, но внутри вот этой книги было очень много классных вещей, классных замечаний, мне понравилось. И какую-то еще одну книгу я читала или просматривала. В общем, мне было интересно. А это предвестники той самой книги. Я забыла, как она называется. Ну, что такое? Она прям на полке где-то у меня там стоит. В общем, неважно. Вот эти предвестники этих всех книг «Сила мгновенных решений» — это про мастерство. То есть, почему некоторые люди делают прям классные умозаключения, какие-то решения, и кажется, что это прям вот, они делают это раз и просто. Но на самом деле они посвятили, скорее всего, изучению этого вопроса просто какое-то неимоверное количество времени, и это записалось настолько сильно в их мозг, и за счет этого как бы размышления у них автоматически, они выдают результат. То есть их мозг уже мгновенно видит какие-то там признаки, и он делает выводы, и, скорее всего, выводы верные, потому что очень большая практика, очень много опыта и так далее. Вот. И переломный момент это про накопление навыков, насколько я поняла. Это как раз то, что я недавно в «Атомных привычках» тоже читала эту мысль о том, что мы делаем очень-очень маленькие шажочки. То есть нам кажется всегда, что, короче, переломный момент, он раз и вот случился. Такой, но на самом деле, скорее всего, были маленькие шажки, и вот какой-то последний вот этот шаг, он накопил вот эту массу, и он стал переломным моментом. И кажется, что это обычный день, обычные какие-то ваши привычки, но на самом деле вы там изменили все, потому что перед этим много чего делали. В общем, интересная концепция, мне хочется их опять-таки прочитать. Он делает хорошие исследования, этот автор. Он не ученый, он именно журналист, и он, то, как он докапывается до информации, то, какую информацию он поднимает, вытягивает, истории, исследования, мне нравится. Мне не очень нравятся все его выводы, но все-таки я хочу вот изучить его вот эти книги, которые потом привели к тому, что он разочаровал всех, кто его прочитал. Мне кажется, он разочаровал всех, кто прочитал эту книгу. Следующая книга тоже живая, с первой фразой «Как увлечь читателя, используя когнитивную психологию». Лиза Крон. В принципе, это сейчас объединяет, на самом деле, 2 моих интереса. Это писательство и когнитивная психология. Я поняла, что эта книга идеальна для меня. В общем, очень много когнитивистики, очень много о том, как работает наш мозг, как нас зацепить и как это все применить в писательстве. Это, я думаю, что будет очень полезная и интересная для меня книга. Вот, не знаю, если вам интересно, почитайте. Если вы что-то там пишете, какие-нибудь текстики, где-нибудь в каких-нибудь соцсетях, я думаю, это уже будет очень полезно, потому что вот эти вот якоречки, которые нужно зацепить, чтобы вас дочитали, это очень-очень важно. И за счет того, что это опирается на то, как работает наш мозг, это вообще, мне кажется, идеально. Следующая идет книга, которая тоже как бы как продолжение предыдущей, и у нее немножко страшное название. Да, ты труп, приятель. Это записки судебного медика, патологоанатома, который работает в Нью-Йорке не коронером. Она сначала коронером работала, а потом просто судебным медиком при морге работает. Это тоже нужно для работы. Мне нужно знать, как правильно осматривать трупы и как это все взаимодействует, какие признаки есть и так далее. Это мне надо для писательства. И я, в принципе, почитываю эту книгу. Я немножко ее подзабросила в связи с последними событиями. Мне сложно было такие вещи читать.
Вот, ну, я думаю, что я к ней вернусь. Она, кстати, книга какая-то сумасшедше поцарапанная, но это не я, если что. Я ее не мучила. Но написано, кстати, очень интересно. Кому интересны такие вот странные вещи, вам понравится. Достаточно живой язык, совмещение повседневной жизни и вот всяких таких дельцов, ну, случаев, короче. Это неплохо, интересно, написано хорошим языком. Перевод немножко суховат, но в целом нормально. Так, последнее мое приобретение – это «Видимое обучение» Джон Хэтти. Это книга, которую можно убивать, если честно, она какая-то гигантская просто. Но это книга, которая, ну, я думаю, что будет очень полезна преподавателям, учителям, которые учат, потому что это, короче, здесь одна статистика, бесконечная статистика. Синтез результатов более 50 тысяч исследований с охватом более 86 миллионов школьников. Короче, этот автор взял очень много исследований по очень узкому направлению школьного обучения, что влияет на школьников и с какой степенью, то есть что на них окружение, там, преподаватель и так далее. В общем, очень-очень много вещей с разных углов он осматривает, но именно школьников, почему они учатся, почему они получают определенные знания или не получают определенные знания, что на них влияет и так далее. Это, можно сказать, очень обобщенное, такое усредненное, конечно же. Это все усредняет, то есть на сколько процентов что на что влияет, но на самом деле на практике это помогает вообще понять. То есть ты начинаешь вообще понимать, как это все устроено, что действительно оно работает. Не в 100%, конечно же, есть уникальные случаи, но в большинстве случаев начинаешь понимать немножечко больше. В итоге вот я хочу очень сильно изучить эту книгу, прям вот погрузиться в нее. Я думаю, какие-то интересные моменты, такие вот, что ты никогда не ожидал, что это влияет на обучение, я думаю, я расскажу. Ну, конечно же, всю информацию я отсюда не дам, потому что, ну, вы понимаете, это очень большая книга, и, в принципе, это широкому зрителю не нужно, но если вы кого-нибудь учите, я думаю, будет вам, в принципе, интересно для лучшего понимания того, кого вы учите. Последняя, кстати, электронка, которую я еще не купила, но думаю, что в ближайшее время куплю, это как раз-таки единственная новинка среди всего этого, это нейромифология Хаспера. И эту книгу я в какой-то из рассылок, в общем, долистала, и такая, о, что-то интересненькое. И меня очень сильно зацепило название. Ну, название, конечно же, обложка там потрясающая, красивая, согласна. Но само описание этой книги, потому что там как раз-таки рассказывается о том, как появляются вот эти самые мифы, и обсуждаются они. И зачастую это происходит, потому что берется одно какое-то маленькое исследование, журналисты внезапно о нем узнают и начинают интерпретировать его результаты. И это раздувается во что-то очень такое. Мы все знаем самые известные вот эти вот результаты исследований, которые почему-то взялись и просто растиражировались по всему миру, зародив определенные движения ну, вот, в мировых каких-то медицинских кругах и других. И вот как раз-таки я так поняла, что очень много там вот таких вещей, то есть как они зарождаются, почему они есть, почему часть из них ну, нужно подвергать сомнению, а какие-то из них правдивые и так далее. Мне было бы это очень интересно, потому что, вы знаете, я интересуюсь исследованиями, и я всегда как бы напоминаю тоже сама себе, что вот результат одного исследования – это не финальная точка. Это просто нам показывает, что вот что-то работает в определенном проценте. То есть, там, например, для школьникам дали какой-то тест в определенных условиях, и вот в конце сказали, что на 30% лучше оценки у 60% школьников, когда им рассказали лучшую инструкцию. Вот. Это зачастую то, что ну, как бы я читаю в исследованиях, и то, что, в принципе, они рассказывают. Из этого как бы журналисты могут раздуть, что обязательно нужно вот так вот рассказывать школьникам и никак иначе. На самом деле это только маленький-маленький пазлик, который должен встать в общую картину миллиона других исследований, которые говорят, что и вот так надо, и вот так, а вот так не надо, и вот так не надо, и так далее. В общем, тоже интересно почитать будет эту книгу. Я что-то в электронке не могу ее найти, она только вживую, а вживую она стоит как-то, ну, не очень.
Я дождусь, может быть, каких-нибудь скидок. Я все-таки стараюсь. Практически, кстати, все книги, которые вживую у меня куплены, они куплены по каким-то либо промокодам, большим скидкам, либо в нагрузку мне что-то в подарок давали. Ну, то есть там, типа, да закажи на такую сумму, и можешь там еще что-то выбрать. То есть я стараюсь все-таки покупать не очень дорого, потому что вот эта книга вообще стоит просто как космос в некоторых этих магазинах. Я ее купила с 50% скидкой, и она так, ну, более-менее была. Но я хотела вживую, потому что очень много статистики на экране просто невозможно воспринять. Мне нужно прям записывать будет, скорее всего, много там хайлайтить и так далее. Потому что некоторые книги я вполне себе спокойно читаю в электронке, они такие проходящие, то есть не супер-пупер что-то такое, что я хочу знать, просто какие-то вещи подчеркнуть, а вот то, что хочется изучить, лучше, ну, мне лично легче на бумаге все это делать. Все, мои хорошие, надеюсь, вы не устали, подчеркнули что-нибудь новое, интересное, может быть, составили свой виш-лист ваших покупок книжных. В общем, подписывайтесь, ставьте лайк, до следующих видео. Пока-пока.